две недели назад 12 добровольцев смертников решили идти в Министерство обороны. Вся процедура заняла неделю. Хорошо, он же нужны только смертники, какие сегодня... Конечно. Нас же там все ненавидят. Мы же реально там перевешка. Хорошо, друзья, теперь, коллега, у нас по поднятии лекции продолжается питание. Бачила вашу первую руку и... Другая рука ваша. Прошу питания. Все новый подарок, брати. А что Просто заважает? Бюро. Что заважает, процедуру тендера и час АТО. Або а... указу президента, або постановує кабину, Ну, логічно, я подав постанову Верховної Рады. А, да, у нас Верховная Рада все это время отсутствовала, А отменить закон о госзакупках может только Верховная Рада. Указом президента можно изменить действующий закон. И то там на собой берет, что собственно и было сделано. То есть у нас процедура госзакупок для Министерства обороны в особый его период, она значительно упрощена. А, но что наличие тендеров, что отсутствие тендеров а, до тех пор, пока там эти люди сидят, не, не, им оно что так не мешает, что сяк не мешает. То есть мне за один день мне выложили 10 абсолютно законных схем, как с помощью тендеров в два раза дороже продать чего-нибудь Министерству обороны. Раз дякую, друзья.